Так, всем привет. Ветерок вроде как чуть-чуть на запад повернулся. Это хорошо. Так, сейчас чуть-чуть перелетики хоть поснимаем. А сейчас смотрите, юго-запад. Минут 5. О, сейчас задул нормально. Минут 5 стоял, вот специально ждал хоть чуть-чуть какого-то порыва. Потому что так дело не пойдет. Оно то есть, то нету этот ветер. Вот малышек маленький. Только вылетел. Вот там что-то 4.1 у него. Надо было взять еще корм с собой. И мы бы могли сюда его, на эту крышу, насыпать. Там вообще бы нормально было бы. А так чуть пусть разминать. Смотрите, сейчас я вот этот самый телефон кручу, вот уже на запад ветер. Видите, как получается? Но я уже тоже хвост уже подрезал. И крылья все равно пошла, зараза. Одна сбоку это. О! Муренький сейчас. С одной сбоку вон там. Начинают залазить. Теперь надо идти брать корм. И подсыпать, чтобы сейчас на провода еще он пойдет, гад такой, а? Муренький. Ладно, сейчас пойду корм возьму. Так, сыпанул корма им, чтобы они... Вот этот сизый. Неужели... Глянь-ка, я ему крылья отрезал. Он без крыльев пошел на провод, на этот самый, на стол. Вот придурок. Короче, будет тягать мне, наверное, голубей всех на столб. Что делать, я не знаю. Пошел на столб. Ну это вообще концерт, блин. Ну так, чуть-чуть тренирую их, крылья пообрезал, но все равно тренирую. Хоть немножко. Малая. Да, это тоже он пришла. Он. Опа, сизенький, первый полет, наверное. Сейчас поближе сделаю, где он там. Где он, блин, там за крышей. А вон он летит. Как раз это одна сбоку садится. Ну то и все. Один на проводах, один на столбе. Концерт окончен. Сейчас вроде чуть-чуть так что-то начинает поддувать. Каждый день вот так вот вечерком я их потихоньку шурую, так сказать. Так, всем привет, а то потом не смогу переслать.